Здравствуйте, уважаемые любители Дикси-Б! С вами Алиса Антончик, и сегодня я вам скажу, как кормить кошку. Сначала нужно насыпать целую гору ей еды, пусть она половина добавит, и насыпьте еще. Она все съест, попьет воды, а потом нужно взять тепленькой воды в ведро и облить ей на бошку. Потом вытираете ей бошку, и все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал Дикси-Б. Всем пока!